Чтобы сделать утенка, беру желтую глину, катаю шарик. Смешиваю желтую и красную для оранжевого клювика. Катаю маленькую капельку, расплющиваю с двух сторон, прикрепляю клювик к утенку. Делаю клювик открытым, поэтому он получается из двух частей. Из черной глины делаю глазки. Из розовых расплющенных шариков пухлые щечки. Прикрепляю их к утенку. Из желтой глины катаю шарик, из него капельку. Тело соединяю с головой. Из шариков катаю ручки колбаски и колбаски-ножки. Прикрепляю их к телу. Из белой глины делаю маленький хохолок. Из розовой глины делаю сумочку. Расплющиваю с двух сторон. Делаю треугольный верх. И катаю колбаску-ручку, расплющиваю ее, прикрепляю к утенку и сумочке. Из розовой глины делаю бантик. Зауживаю с двух сторон и посередине. Расплющиваю, соединяю к центру, накладываю полоску и прикрепляю бантик к голове. Вот такой веселый у нас получился утенок.